Всем привет! С вами Антон, и мы продолжаем кухарить. И сегодня мы приготовим блюдо, которое отлично зайдет на ужин для худеющих. Ну а если вы набираете массу, добавляете сюда сложных углеводов, и будет вам счастье. Готовить сегодня мы будем куриный гуляш. Блюдо очень простое, готовится из обычных продуктов и довольно быстро. И для сегодняшнего рецепта нам потребуется полкилограмма куриного филе. Вместо курицы можно взять и филе индейки, 2 моркови, 1 репчатый лук, 3 зубчика чеснока, 2 столовые ложки томатной пасты. Ну а приправим все это дело лавровым листиком. Ну и как всегда возьмем немного соли и перца. Поехали! Курицу я промыл, ну и сейчас нарезаю ее брусочками. Длинные брусочки можно порезать на 2 части. Глубокую сковородку ставим на средний огонь и закидываем обжариваться курицу. Ну а пока обжаривается курица, займемся нарезкой овощей. С морковки срезаем попки, чистим ее и натираем ее на крупной терке. Кстати, по ходу дела не забывайте перемешивать курочку. Лук чистим и нарезаем его кубиком. Курица дает много сока. Продолжаем ее обжаривать, ну а тем временем как раз еще успеем нарезать чеснок. Репчатый лук я переложил к моркови. Ну а сейчас измельчаем чесночок. Лишняя влага из курицы испарилась. Закидываем на сковородку овощи. И обжариваем все это дело вместе несколько минут. Через некоторое время нам потребуется кружка кипятка, поэтому сейчас можно поставить кипятиться чайник. Где-то через 5 минут, когда овощи подрумянятся, мы добавляем сюда соль и перец. Добавляем 2 столовые ложки томатной пасты. Томатная паста сейчас в магазинах продается разная. У меня довольно жидкая, больше похожа на томатное пюре, и она менее концентрированная. Но иногда бывает и густая, концентрированная. Поэтому тут уже решайте сами по вкусу, сколько пасты добавлять. Можно и больше, можно и меньше. Добавляем лавровый листик и заливаем все это дело 1 кружкой кипятка. Это примерно 300 мл воды. Хорошенечко перемешиваем. Накрываем крышкой и тушим на среднем огне 15 минут. Куриный гуляш готов, и весит он 800 граммов, на который приходится примерно 110 граммов белка, 15 граммов жиров и 20 граммов углеводов, что составляет 655 килокалорий. На 100 граммов здесь приходится примерно 14 граммов белка, 2 грамма жиров и 2,5 грамма углеводов, что составляет 82 килокалории. Самое время его попробовать. Курица выглядит очень ярко, да еще и с огромным количеством вкусного соуса. Курица сочная, нежная, с ароматами чеснока и лаврового листа. Просто бомба. Великолепный ужин худеющим, потому что здесь у нас содержится по максимуму белка и по минимуму жиров с углеводами. Ну а также этот рецепт великолепно зайдет на обед, потому что здесь много соуса, который будет великолепно сочетаться со всеми гарнирами. Ну и для тех, кто набирает массу, это отличное белковое блюдо, которое можно сделать высококалорийным, добавив сюда сложные углеводы. Морковка, лук, чеснок – это базовые овощи в этом рецепте, но сюда также можно добавить и любые другие, например, баклажаны или кабачки. Ну а вы, друзья, подписывайтесь на канал, не забывайте ставить этому ролику лайк,
Не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать новые выпуски. У нас выходит 2 ролика каждую неделю. И если вы знаете, как улучшить этот рецепт, то обязательно напишите об этом в комментариях. Увидимся в новых видосах. Пока!